Китайский режим, столкнувшийся с международной критикой из-за жесткой политики, проводимой в Восточном Туркестане, задержал жительницу Кульджи 72-летнюю Шамшикамер Аблиз. Начиная с 2017 года от нее нет никаких новостей. Внучка Шамшикамер, проживающая в Германии вместе со своими сестрами, рассказала, что их бабушка занималась шитьем и не вмешивалась в политику, и подчеркнула, что причиной ее ареста стало общение с родственниками, находящимися за рубежом. Несмотря на отмену законопроекта об экстрадиции в Китай, в Гонконге не прекращаются антиправительственные митинги. Протестующие потребовали от Кэрри Лэм, объявившей об отмене законопроекта, выполнения всех требований. Полицейские преградили дорогу митингующим в аэропорт Гонконга, провели проверку пассажиров автобусов, направлявшихся в аэропорт, и задержали всех, в чьих сумках были обнаружены маски. Рейсы скоростных поездов и количество функционирующих станций были сокращены. Министр иностранных дел Пакистана Шах Махмуд Кураши сообщил, что после того, как Индия отменила особый статус Кашмира, Пакистан стал рассматривать ряд вариантов для ответных мер, в том числе и запрет на вход в воздушное пространство страны. Во время интервью Кураши сообщил, что Пакистан не разрешил использовать воздушное пространство страны президенту Индии, направлявшемуся с рабочим визитом в Исландию. Решение было подписано премьер-министром Имраном Кханом. После разгоревшегося между Россией и Украиной политического и военного конфликта страны подписали важный договор. Задержанные в Керчи 24 украинских моряка и еще 11 человек были направлены в столицу Украины. Также из Киева в Москву вылетел российский самолет, на борту которого находилось 35 россиян. Иранские силовики задержали в Ормузском проливе зарубежное судно, перевозившее 284 тысячи литров нефти вместе с экипажем, состоявшим из 12 человек. По сообщениям государственного телевидения Ирана, операция по задержанию судна была проведена в прибрежных водах города Сирик, провинции Хурмузган. Все 12 задержанных являются гражданами Филиппин.